Симр. Прошу прощения за хрипший голос, но я продолжаю запись прохождения Genshin Impact за Итара. И сейчас я переписываю зафризившийся сюжет, поэтому параметры будут немного другими персонажей и состава команды. Надеюсь, что на этот раз не зафризится. Hey, traveler! I've been looking for you everywhere. How's that wind glider I gave you last time? Итар, я искала тебя повсюду. Как тебе планер? Нравится парить на ветру? Иногда мне кажется, что я летаю слишком высоко. Похоже, что тебе нравится парящий полет. Но ты еще не получил летную лицензию, верно? Летная лицензия, что это такое? Это лицензия, позволяющая тебе летать на Манштатом. Но Итар и без лицензии летает уже очень давно. Вот именно. Уже весь город видел, что вы летаете. Значит, ты искала нас, чтобы вручить летную лицензию? Нет, у Орды Фавониус строгие правила относительно полета в городе. Для начала тебе нужно сдать экзамен. Только потом Орден выдаст тебе лицензию. Я буду принимать у тебя экзамен, Итар. Давай проверим твои летные навыки. Я подарила тебе планер, поэтому я чувствую за тебя ответственность. Экзамен. Ненавижу экзамены, но если его будет принимать Эмбер... Ладно, я справлюсь. Итар, я уверена, что у тебя не возникнет проблем. Давай устроим быструю проверку твоих летных навыков. Весь город видел, как ты преследовал дракона. Однако мы обязаны соблюдать закон и летать по правилам. Вот руководство по управлению планером. Не нужно учить все наизусть, но ознакомиться со всей книжкой все-таки стоит. К примеру, на одном планере может парить только один человек, нельзя превышать установленный лимит веса, нельзя взлетать с помощью анемы слайма. В общем, тебе нужно все это прочитать. Я тоже читала много толстых книжек, когда Лиза учила меня магии. Такая толстая книжка. Чем раньше начнешь читать, тем быстрее закончишь. Отлично. Когда дочитаешь, ищи меня в долине ветров. Руководство по управлению планером не звучит как очень интересная книжка. Мне ничего не остается делать. Всем привет от Кирочки. После того, как Эмбер ушла, путешественник с Паймен начали читать. Когда первый ветер пронесся по земле, у птиц, мечтавших о небе, уже были крылья. Но эти птицы еще не умели летать. Они спросили анему Архонта, как же нам достичь небес? В ответ Архонт промолвил: вам еще только предстоит найти самое главное.
Пока Архон говорил, задул ветерок и поднял семена одуванчиков высоко в небо. Птицы расправили крылья, но ветер был слишком слабым. Птицам удалось лишь немного приподняться над землей. Тогда они направились к ущелью, где дул по-настоящему сильный ветер. Птицы бросились в это ущелье и начали неистово бить крыльями до тех пор, пока не взлетели высоко в небеса. Все вместе они полетели к Анемархонту. Теперь мы поняли, что нам было нужно. Это сильный ветер. На что Архонт ответил: вам нужен был не ветер, а смелость. Именно смелость сделала вас первыми птицами, способными летать. Какая увлекательная история, но для руководства по управлению она написана в слишком странном стиле. Больше похоже на сказку. Ладно, пойдем скорее к Эмбер. Ветер, храбрость и крылья. Новая глава. Направляемся к месту сдачи экзамена. Телепортируемся. Так, туда куда-то. You're here. Did you have a good read-through of the gliding manual? Got all the rules down? А вот и вы. Прочитали руководство, все запомнили. Прочитали, но... Да, понимаю тебя. И это все непросто. Руководство написано таким сухим языком, мне совсем не понравилось. Только не говори об этом действующему магистру Джин. Правда? А мне понравились интересные истории из руководства. Интересные истории? Ты имеешь в виду примеры? Мне они тоже нравятся. Мой любимый про взлет с помощью анемы слайма. Если проткнуть слайма, то он оттолкнет тебя очень высоко. Всегда хотела попробовать. Нет, я не об этом. Я про маленькую птичку, которая хотела летать. Что? Какая еще птичка? Дай мне посмотреть. Ой, это же моя детская книжка со сказками. Я перепутала книжки, прости меня, пожалуйста. Как ты могла перепутать детские сказки и руководство по управлению планером? Мне очень стыдно. Наверное, это потому, что на самом деле именно эти сказки научили меня летать. Тебе не нужен ветер, тебе нужен не ветер, а смелость. Смелость позволила первой птице подняться в небо. Эти сказки дали мне смелость летать, смелость быть скаутом, смелость стать чемпионом полета Манштата. Вернемся к экзамену. Не переживай, просто пари, как обычно. Следуй за метками до самого финиша. Я готов. Ну, начинается самое сложное.
Отлично, у тебя здорово получается. Неудивительно, что ты смог парить во время шторма. Следующий этап экзамена пройдет в Манштате. Увидимся там. Ну, летать я все-таки за время игры научилась. Ладненько, возвращаемся в город. В моем прохождении за Люмин я этот квест проходила, перезаписывала несколько раз. Очень долго и грустно. Так что все-таки это не персонаж прокачался по параметрам, а все-таки я научилась летать, что приятно. Возвращаемся. Кембер, Манштат. Вон она стоит. Эй, я здесь. Все готово. Мы можем продолжать. Условия те же. Тебе нужно пролететь через отметки и добраться до финиша без остановок. Я готов. А у тебя неплохо получается. Остался последний этап. Проще простого. Ты уже здесь парил. Последний этап. Как только ты его пройдешь, рыцари выдадут тебе летную лицензию. Думай о лицензии. Приготовились. Начали. Ну, очень хочется забрать сундучок, но сначала экзамен. Время пошло. К сундучку мы еще вернемся. Не последний раз на этой крыше. Так, по-моему, я один пропустила круг. А, нет. Ай! Я поздний летающий человек, именем Морда Фавониус. Приказываю вам немедленно приземлиться. Так. Вон туда нам надо, там нас ждут. Здравствуйте, я Отто из Орда Фавониус. Что происходит? Пожалуйста, предъявите свою летную лицензию. Летную лицензию? Пункт 7 статьи 12 Гражданского кодекса Манштата гласит, что полеты над городом без летной лицензии запрещены, вы арестованы. У вас есть право хранить молчание, все сказанное вами запомнит ветер. Подождите. Я инструктор по полетам, мы сейчас сдаем экзамен.
Понятно. Не лучшее время вы выбрали для своего экзамена. Really? Why? В чем дело? Одна из сестер рассказала рыцарям ордена, что видела, как птеродактиль парит вокруг собора. Я принял твоего ученика за его подельника. Raptor? Птеродактиль? Известный манштатский преступник, он всегда парит на планере, поэтому его называют птеродактилем. Wow, he flies fast then. Должно быть, он летает очень быстро. Пока что нам не удалось его поймать. Мы хотели заманить его в собор и устроить там засаду. Но он смог улизнуть с награбленным. К счастью, сестра отметила артефакты специальными магическими знаками. Но птеродактиль слишком быстрый. Мы не смогли его догнать. В погоне за летающим преступником я могу помочь. В какую сторону он полетел? Последний раз его видели недалеко от Спрингвилла. Доверьте эту работу нам. Итар и я не оставим ему никаких шансов. Получается, я сдал экзамен. Не переживай, мы закончим с этим, как только поймаем птеродактиля. Мне нужно поговорить с Джин. А мы отправляемся по следу. Тут все недалеко от телепорта. А вот и Спрингвилл. Давай поищем следы птеродактиля. Сестра из собора оставила нам метки на похищенном артефакте. Используй чувство стихий и смотри в оба. А, это что такое? Отломанную ветку. Мы нашли, похоже, на сломанную ветку. А, я знаю. Это часть рамы планера, значит... Но я не вижу здесь следов анемы. Это все-таки обычная сломанная ветка. Ага, клочок одежды со следами анема. Судя по ткани и узору, это часть планера. Ух ты, скауты должны разбираться в тканях, непростая эта работа. Если это след птеродактиля, значит его планер сломан. А как мы поймем, что это следы птеродактиля, а не анема слайма? Анема слайма не оставляет следов на земле, если только ты не используешь его для взлета на планере. А так можно? Помни об этих метках. Их должно быть несложно заметить. Элементальные метки ведут вон туда. Думаешь, он побежал в ту сторону? Мы не узнаем, пока не проверим. Итак, давай, продолжим искать следы. Кажется, там что-то происходит. Какой-то шум. Птеродактиль? Скорее.
goodness, the Knights of Favonius have arrived. The Hilichurls won't dare pursue me any longer. Хвала архонтам, рыцари спасли меня. Теперь хиличурлы не посмеют напасть. What happened? Что произошло? Это невероятно, но хиличурлы напали на наш караван. К счастью, мы оказались быстрее них. Хиличурлы? Мне казалось, рыцари Орды Фавониус уничтожили все лагеря хиличурлов в округе. Здесь неподалеку есть маленький лагерь. Я стараюсь его избегать, когда прокладываю маршрут каравана. Но сегодня этот сумасшедший упал прямо с неба. Он грохнулся посреди их лагеря. Похоже на... Хиличурли были в бешенстве. Они побежали за этим странным парнем, но не смогли его догнать. Мне удалось сбежать, но хиличурлы разнесли мой фургон в щепки. Странный парень. Что в нем было странного? Он что-то нес. Что-то очень тяжелое. Из-за этого он не мог лететь прямо и в конце концов упал. Таких, как он, нельзя пускать в небо. Даже дурак понимает, что не надо летать с тяжелыми предметами. У него надо отобрать летную лицензию. Я думаю, у него ее и так не было. Тяжелый предмет, артефакт. Это птеродактиль. Ты видел, в какую сторону он пошел? Да, кажется, он побежал туда. Мы уже близко. Итак, в погоне. Ах, да не переживай. Рыцари помогут тебе разобраться с оставшимися хиличурлами. Разгонит встречаю. Здесь хиличурлы, а еще смешные ребята, похожие на кроликов. Судя по их планирам, они вместе с птеродактилем. Но что они здесь делают? Это хороший вопрос, но помешать нашему расследованию они не смогут. Мы еще не нашли похищенный артефакт, значит, он у птеродактиля. Куда мы пришли? Здесь следы заканчиваются. Должно быть, элементальная сила артефакта иссякла. Птеродактиль догадался, что артефакт может выдать его. И послал своих подельников, чтобы нас задержать. Как он мог дождаться? Так он смог дождаться, пока артефакт перестанет оставлять следы и скрылся. И ему не уйти. Забудь про этих ребят, Итар. Продолжим искать элементальные метки. Элементального я тут ничего не вижу. Вот оно. Убежище птеродактиля. Но войдем мы туда уже в следующей серии. Кому интересно, подписывайтесь. Продолжение обязательно будет.